say run away, Brandon! Oi! Нормальные документы у тебя есть? Я знаю свои права. Нихера ты не знаешь, Любовский. Давай-ка, блядь, адвоката. Билла Канцлера или этого. Рона Куби. По словам мистера Трихорна, тебя пришлось выгнать с вечеринки, потому что ты напился и хулиганил. Мистер Трихорн относится к вещам, как к женщинам. Мистер Трихорн в нашем городе большая фигура. Не гони на него, Лебовский. У нас тихий пляжный городок, и моя задача, чтобы он таким и оставался. Давай-ка я тебе разъясню. Мне не нравится, что ты болтаешься здесь и нарушаешь покой наших граждан, Лебовский. Мне не нравится твоя задротная фамилия, не нравится твоя задротная рожа, твое задротное поведение, да и сам ты мне не нравишься. Задрот. Доступно объясняю. Извините, я не слушал. Ай! Фашист ебаный! Не лезь к нам в Малибу, Лебовский! Не лезь в Малибу, должник! Волоки свою сраную хитрую жопу нахуй из нашего пляжного городка! Господи, слышь, ты не можешь переключить на другую станцию? Да пошел ты нахуй, не нравится моя музыка, купи себе свое такси, блядь. Дело в том, что сейчас тормозну и выкину нахер. Слышь, перестань, у меня была тяжелая ночь, и я ненавижу, блядь, Eagles. А ну пошел нахуй из моего такси, пошел. Слышь, ты это, слышь?